NVIDIA Shield TV. И именно о нем пойдет речь в сегодняшней серии. Стоп. Хотя нет, пойдет речь о том, как сделать этот самый NVIDIA Shield TV из самого простого Smart TV бокса. И я, Бабл, на канале Технозон, расскажу вам сегодня об этом. Откуда же взялась тема об NVIDIA Shield TV? Да вот сотни писем у меня в почтовом ящике, и меня сотни раз просили сделать обзор на этот самый NVIDIA Shield TV. Но я вам честно скажу, я им пользовался, и вы знаете, у меня двоякое впечатление от него. Чем же так замечателен NVIDIA Shield TV? В принципе, он замечателен всем. У него есть прекрасный геймпад, есть прекрасный пульт, у него отличная система вентиляции с активным охлаждением, платформа NVIDIA X1, какие-то супер видеоускорители с какими-то CUDA-ядрами, плюс Android TV платформа, ну и само собой целый набор приложений, которые доступны только лишь на NVIDIA Shield TV. Но цена за это все сейчас достигает порядка $250-300. И я все сидел и думал, ну вот сделаю я обзор на этот NVIDIA Shield TV, единицы посмотрят, вернее посмотрят все, но не каждый может себе это купить, а моя цель ведь помогать людям. Так вот, исходя как раз из моей цели, я решил помочь людям сделать замену NVIDIA Shield TV на базе самого простого Smart TV бокса. Да, это возможно, и я вам это покажу. Давайте подумаем, что может сделать NVIDIA Shield TV и не может делать самый простой Smart TV бокс. Плиточный интерфейс. Сомнительно. Вы можете установить любой лончер, который вы захотите. Видео об этом как раз есть у меня на канале, и ссылочку увидите вверху. Какой-то эксклюзивный геймпад? Да нет, в принципе, мы можем купить любой геймпад, начиная от самого дешевого геймпада за $10, который будет действительно работать, в принципе, не хуже, чем на NVIDIA Shield TV. Блин, пресловутая какая-то платформа NVIDIA X1, и что? То есть кто-то хочет сказать, что на других платформах игры, которые есть на NVIDIA Shield TV, не будут работать? Да будут, я вас уверяю, дальше вы это увидите. Ну или жесткий диск, или SSD, в зависимости от модели, которая стоит внутри. Ну так и к простому Smart TV боксу можно подключить SSD и жесткий диск. И по сути вся эксклюзивность NVIDIA Shield TV заключается лишь в играх и программах, которые можно установить на этот самый NVIDIA Shield. Они все заточены под геймпад, они все заточены под пульт и устанавливаются только из Play Store, который установлен в этой консоли от NVIDIA. Но я вас уверяю, что мы сегодня установим с вами все эти игры и программы на самый простой Smart TV бокс, в частности на H96 Pro. Я специально взял приставку с среднячковыми характеристиками, дабы показать, насколько хорошо эти все игры будут работать именно на такой приставке. И если после просмотра моего видео вы зададитесь целью сделать из Smart TV бокса NVIDIA Shield и решите для этого купить этот самый Smart TV бокс, то я сделал специальную подборочку Smart TV боксов, на которых это все будет 100% работать. А также сделал подборочку геймпадов специально для этих целей. При этом нам понадобится совсем минимум манипуляций. Мы скачиваем всего лишь один файл, так называемый Yelp Store, которым подменим обыкновенный Google Play Store, симулируем приставку NVIDIA Shield TV и увидим все игры, которые доступны для NVIDIA Shield. Многие поклонники оригинального NVIDIA Shield скажут: стоп, чувак, но там же есть стрим игр с компьютера, вау! Так вот, ребят, в одном из следующих видео я как раз и покажу, как стримить эксклюзивы от NVIDIA Shield и Steam именно на самом простом TV-боксе. Так что самое время подписаться и нажать колокольчик, чтобы этого не пропустить. А мы с вами переходим от слов к делу, идем в мои группы ВКонтакте либо в Facebook, скачиваем файлы, кстати, ссылки на группы в описании под видео, и переходим к установке всех этих игр. Да, в принципе, и поиграем мы с вами в эти игры, так что я предлагаю просто взять и перейти. Поехали, ребят! Ну вот, в принципе, мы готовы к установке игр для NVIDIA Shield. И вообще, фактически, мы его и превратим в NVIDIA Shield. Для того, чтобы установить игры от NVIDIA Shield, нам не подойдет простой Google Play, потому что он не будет показывать игры, предназначенные для него. Поэтому мы постараемся подменить этот самый Google Play. Я надеюсь, вы уже скачали файлик, который я выложил у себя в группах ВКонтакте и Facebook. Это так называемый Yelp Store. Это альтернатива стандартному Google Play. Вот мы его установили. Я вам объясню, почему нужно устанавливать именно тот файл, который я предлагаю, потому что если вы вобьете в Google Yelp, вы скачаете с 90% вероятностью Yelp F-Droid. F-Droid не позволяет у нас подменить устройство. Все, мы скачали наш Yelp Store Plus, при этом, да, кстати, версия Plus. Мы заходим в него, видим наши приложения, в принципе, здесь буду использовать мышку. Заходим в настроечки. Вот настройки, выставляем опцию устанавливать сразу и вот находим опцию притворяться другим устройством. Нажимаем на эту опцию
и выбираем здесь из списка вот NVIDIA Shield TV Pro. Пожалуйста. Теперь у нас есть NVIDIA Shield TV Pro. Мы выходим отсюда, заходим в категории. Yelp будет всегда пытаться зайти через предоставленный аккаунт от Yelp Store. В принципе, это самый лучший вариант. Мы выбираем категорию, например, игры. И здесь мы видим практически все игры, доступные на NVIDIA Shield в его Play Store. Их просто огромное количество. Здесь есть все. Но, чтобы вы понимали, эти все игры, они оптимизированы под использование геймпад и оптимизированы под использование на Android TV платформе. Для того, чтобы играть во все эти игры, нам необходим Google Play игры. Но Google Play игры мы не можем установить для NVIDIA Shield. Мы идем в самый обыкновенный маркет и устанавливаем их оттуда. Все, мы видим, что наш Google Play игры установился, нажимаем открыть. Все, Google Play игры работают. Больше нам из Google Play ничего не нужно. Возвращаемся в наш Yelp, заходим опять в те же самые категории, в игры. Они, кстати, разбиты по категориям, поэтому можете зайти в гонки, устанавливать все из гонок. То есть здесь их просто бесконечное множество. Заходим просто в игры, и в принципе сам процесс установки заключается просто нажиманием кнопки «Скачать» и само собой установкой. Таким образом мы видим, что у нас в меню появилась вот игра, которую мы установили, Grocery Road. Она полностью оптимизирована под геймпад, так как это все-таки игра для NVIDIA Shield, который изначально поддерживает только игры с геймпадом. Мою курицу загрузили, забили, убили. Вот мы видим, что игра абсолютно на русском языке. Как мы видим, игра работает. Возвращаемся в Yelp Store. И таким образом я предлагаю сейчас установить ряд каких-либо игр, которые мы просто попробуем, как они работают. Я установлю Asphalt, еще пару эксклюзивов, типа можем выбрать Shadow Gun Legends, Shadow Gun Dead Zone, Xenoverse. Давайте Air Attack 2, например, установим. Можем Unkilled поставить, сетевой шутер с зомби. Да, в принципе, мы можем поставить все. Здесь у нас огромное количество. Давайте что-то поставим и просто бегло поиграем и посмотрим, что оно действительно работает. Ну и вот, после столь долгой установки мы можем зайти в игры и увидеть все это разнообразие тех игр, которые нравятся лично мне. Вы могли бы установить любые, какие вы захотите. Поехали. Xenoverse. Интересная игра, мне очень нравится. Давайте посмотрим. Вау. Вообще шикардосик такой. Такой шутер себе. Жестяк и мясо. Вообще, графика на самом деле очень крутая. Уходим. Unkilled. Ну и как мы видим, все отлично работает. Кстати, все на русском языке. Регион подхватил автоматически. И вот пошло мочилово. Ух ты ж, сколько. Ракеты! Пошли ракеты! Жесть! Жесть и мясо. А все шикарно работает. То есть, как мы видим, что игра заточенная под Shield, под Android TV просто отлично работает на простом X96 Pro. При этом самым простым геймпадом за $10. Классяк. Вообще мясо, зомби. Обожаю такой тип игр. Вау, все. Короче, мы поняли, что это за игра. Поехали дальше. Боже мой, кто это? Space Marshals 2. Блин, на русском языке вообще отличная игра. Тоже такая очень красочная игра с очень крутой графикой. Тут очень много логических задачек, да и пострелять в принципе хватит. Пошлите его сейчас замучим. Так, сейчас будет тихое убийство. Ну, давай. Запечалили беднягу. Так, сейчас мы... ну иди сюда. Обязательно. Вау, какое ружьишко, блин, бомбовое, а. Есть. Какой-то космический корабль. В общем, это такая супер графика, она очень прикольная. Все это тоже русифицировано, работает на обыкновенном геймпаде. Давайте зайдем в Shadow Gun Dead Zone. Ну, и сразу же попробуем сыграть в этот онлайн-шутер. Мы не будем ничего тут выдумывать. Так, мы появились. Сейчас быстренько сольемся. Стоять! Блин! Блин, надо привыкнуть к управлению, но я его заколбасил. Нет, я его не заколбасил. Блин, да, трудно привыкнуть к управлению, но играет вообще, это все отлично работает. Класс, все, поехали дальше.
Всем понятно, да, что это онлайн-шутер и поиграть в него можно. Если из стрелялок все понятно, то давайте, может быть, сыгранем во что-нибудь другое. Например, в Асфальт 8. Ну и могу сказать сразу, что в этой игре можно играть и по сети, и карьеру, да. Давайте по сети зайдем. Так, ждем, ребята уже подключаются. Вау! Помчали. Помчали, помчали, помчали. Нам надо занять минимум 4 место. Слушайте, как это классно играет. Вообще, посмотрите на качество графики. И работает все без лагов, без тормозов. Вообще отлично. Брикнек. Оба-на, крутая игрулина, а. Вау, врезались. Слушайте, круто вообще. На огромном телевизоре, чтобы вы понимали, у меня телевизор 50 дюймов. Блин, стоит он очень-очень близко. Это вообще играть одно сплошное удовольствие. Вау, вау, вау. Air Attack 2. Блин, крутая штукенция на самом деле. Такой, знаете, скроллер, но правда в 3D. Это очень эффектно выглядит. Обожаю игры такого типа. Ай, бомбу не туда сбросил. Давай, давай. Есть контакт. Что еще вам показать из того, что здесь есть? Давайте еще одну какую-нибудь игру и будем переходить уже резюме к нашему. Ну, Dead Effect, он работает. Давайте Subdivision. И вот это вот такая вот космический шутер. Вообще он шикарен. Посмотрите на графику. Для консолей такого типа это просто вообще улет. Посмотрите на это. А, где эти дроны? Сейчас мы будем догонять и расстреливать. Это очень похоже, кстати, на элиту. В принципе, можно... Ну, есть один. Одного прикрошили. Где еще? Где еще? Давай. Иди сюда, дорогой мой, давай. И... Вау, как он меня жуханул. В общем, ребят, вы понимаете, что это такое. Здесь можно летать, исследовать станции. Вот, есть заброшенная станция, ее надо исследовать, выполнять задания, уничтожать дроны. Вау, короче, это очень-очень крутая игра. Я мог бы вам еще очень много показывать. Я, конечно, вам могу показать в конце там скейт-парки какой-нибудь, но... Это уже не стоит того. Наша цель в видео не поиграть в это все, а показать, что на любой приставке с Android можно поставить игры Nvidia Shield. В принципе, давайте пройдем и прорезюмируем, и там уже сделаем окончательные выводы. Скажу вам честно, съемочный процесс у меня занял более 12 часов, потому что я просто играл в эти игры, я вам честно говорю. Я вам скажу откровенно, для того, чтобы поиграть более качественно, на более хороших настройках, вам необходимо будет купить что-то получше, чем H96 Pro, немножечко больше памяти, немножечко лучше частота процессора, но поверьте, потратив 60-70 долларов, вы получите очень даже неплохой аналог этого самого Nvidia Shield TV. И да, я даже ни слова не произнес о пульте с голосовым управлением. Я не считаю, что это достойно внимания. Сейчас этих самых пультов существует тысячи, и именно с голосовым управлением. И именно они подключаются к самому простому Smart TV боксам. И именно ссылки на которые у меня тоже в описании под видео. Конечно, если вы заядлый фанат Nvidia и у вас есть 250-300 долларов, то мой совет, конечно же, покупать Nvidia Shield TV оригинальный, не нужно мучиться с тем, что я вам показывал. Но если вы заядлый гик такой, как я, то, ребят, вы со мной и я с вами, и мы это делаем вместе. А если вам нравится то, что мы делаем, то ставим пальцы вверх, если нет, пальцы вниз. Подписываемся на наш канал. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока!